Почему в Майнкрафте конечная реальность с драконом называется End? Почему она выглядит как множество колец вокруг одного острова? Почему вообще дракон в центре всех этих колец? Почему именно дракон? Зачем дракону нужны эти башни? Кто их построил? Можно ли ответить на эти вопросы? Ну, а погуглить? Можно ли узнать видение самого Маркуса Персона? Не самой Mojang, а мысль того, кто создавал концовку к самой популярной в мире игре. На тот момент, когда край создавался, Маркус Персон уже знал о колоссальном успехе игры. И неужто все, что мы видим, это просто интересная задумка и ничего более? Разве стал бы один из самых влиятельных геймдизайнеров в мире оставлять за собой концовку с посылом о герое, который услышал зов приключений, преодолел трудности и победил дракона? Неумирающий паттерн? Да, мораль интересна. В конечном-то счете Майнкрафт может быть и просто всего лишь той игрой, которая выражает собой притчу о герое фэнтези с кубической эмерджентностью. Или Маркус в отместку надоедливым фанатам, требующим концовки, вкинул просто самую примитивнейшую концовку из возможных. Или все же автор Майнкрафт сделал посыл, который отложится в сердцах многих людей, ведь он знал, что его творение популярное, и он знал, что он может дотянуться потенциально до всех. От такого может закружиться фантазия. А что бы вы оставили в игре, имея полную свободу в выборе концовки? Как вообще можно дать концовку игре про песочницу, которая выражает собой жизнь? Пока я пишу этот сценарий, я не знаю. Вы, как и я, отправитесь со мной в это приключение вместе. В приключение, которое ответит на хотя бы какой-нибудь вопрос. Если бы вы придумывали концовку к имитации жизни, какой бы она была? Держите в уме, вы сейчас отвечаете на вопрос, который подразумевает собой, а как могла бы закончиться наша история? Примите во внимание, что градус ответственности будет колоссальным, когда вы имеете возможность оставить свою идею миллионам. Идею о смысле жизни. Да, человеческий цикл может выглядеть так, как и в книге о тысячеликом герое, но разве вы готовы оставить самую мутную в мире концовку? А еще я молчу о том, что игрок в конце Майнкрафта получает перед собой какой-то интерфейс, в котором игрок говорит с богами. Я даже не помню, что там было, но это только усиливает проблемы. Что вообще творится в Майнкрафт? Наслоение вопросов сделало этот сценарий грязным, поэтому я начну лишь только с одного. Зачем создавать видео, которое отвечает на вопрос концовки Майнкрафт? Мне просто очень интересно, что сделал человек, у которого были следующие переменные. Возможность оставить любое послание о смысле жизни в своей симуляции жизни перед аудиторией всего мира, которая будет проживать твой мир, любить его, критиковать, заводить дружбу и, быть может, даже влюбляться. Какие переживания двигали Маркусом? Я, как архитектор переживаний, интересуюсь этим. И что он имел в виду, когда оставлял концовку именно такой? Ведь, согласитесь, он мог бы сделать ее любую, с теми финансами, которые приходили от продажи игры. И, наконец, разобравшись в теме, именно на этом моменте сценария я спешу вас огорчить. Майнкрафт – игра без смысла, которая, случайно, получила самую осмысленную концовку в истории видеоигр. И это произошло не по плану. Начнем с того, что реально создал The End не только Ночь. Йенс Бергенстен, он же Джеб, вместе с командой активно участвовал в финальных версиях, а текст концовки, знаменитый диалог после победы над драконом, написал Джулиан Гофф, приглашенный писатель. Ночь его одобрил, но не писал сам. Это важно, самая философская часть концовки написана не Ночью. Автор сценария Майнкрафт, ответчик за вопрос смысла всей этой игры, сути жизни в ней, Джулиан Гофф. Кто это такой? Я не знаю. Мы вернемся к нему. Для справки, поэма The End
длится 11 минут. 11 минут текста, который появляется на экране после того, как дракон повержен. Большинство людей закрыли игру, скипнули эту часть, и это нормально, потому что там происходит кое-что странное. Двое существ говорят о тебе, не с тобой, а тебе, тихо, между собой, как будто они боятся спугнуть. И они называют тебя «Оно». Иногда оно плакало, не зная почему. Иногда оно было очень счастливо, не зная почему. Оно. Не ты, оно. На секунду остановившись, мы можем увидеть следующее. Кто-то наблюдал за вами не просто всю игру, он видел вас. Вас не как персонажа из игры, а как сознание, которое стоит за ним. Он видел каждое ваше переживание, того, кто сидит за монитором, того, кто строил дом в 3 часа ночи, не зная зачем, того, кто умирал, возвращался снова, не зная зачем, того, кто скучал и находил утешение в самых повседневных мелочах, не зная почему. Этот кто-то все видел, молчал и очень сильно любил. Это сложно назвать триумфом. Это не ты победил, поздравляем, теперь мир спасен и ты стал героем. Нет, это что-то другое. Игрок здесь не герой и не победитель. Это сознание, которое играло в игру, которая была игрой, которая была жизнью. И если вы запутались, это нормально. И вы поймете, как решить эту головоломку, обещаю, я вас не брошу в этом приключении. Песочница, где ты сам строишь смысл, заканчивается словами «Ты всегда и был смыслом». Концовка растворяется, словно отказывается существовать. Интерфейс тухнет, и тебя ждет возвращение домой обратно. Итак, Джулиан Гофф. Я начал смотреть, и это интересный человек. Ирландский писатель, романист, человек, который писал про одиночество, про поиск себя, про то, что значит быть живым в мире, который тебя не объяснит. Не геймдизайнер, не программист, писатель, которому однажды позвонили и сказали: «У нас есть самая популярная игра в мире, напиши нам концовку». Представьте себе этот звонок. Запрос написать концовку, причем столь специфичному писателю. Единственное, что в конце игрок победил дракона и стоит в пустоте. Если бы вы звонили, что бы вы ему сказали? И Гофф написал не триумф, не ты герой, ты спас мир. Он написал что-то, от чего у людей до сих пор мурашки. Он написал разговор двух существ, которые наблюдают за игроком как за ребенком, Богом, как за собой. Два голоса — это вселенная, разговаривающая сама с собой, наблюдающая за одним из своих осколков, тобой, с нежностью и любопытством. И это я цитирую Гоффа. Стоит уточнить, что автор-сценарист Майнкрафта — это психонавт. Психонавты — это люди, которые пытаются ответить на самые сложные вопросы вселенной и сознания через иную форму восприятия реальности. Такие состояния достигаются практиками разного рода. Например, на его собственном сайте есть отдельная категория в блоге, она называется просто «Drugs». И в тот момент, когда я узнал про это, я воодушевился. Ведь мы уже можем приблизиться к полному пониманию смысла, который закладывал в свое произведение Гофф. В этом блоге он рассказывал, как в молодости, в Голуэ, они собирали магические грибы на местном поле для гольфа, как каждый сезон один из друзей делал грибное вино, как его первый трип длился несколько лет, и сценарий Майнкрафт в том числе был написан под влиянием психонавтики. Это факт. Даже общение с богами – это, по сути, обычный понедельник самых трушных из них. Я поставлю замечание: ради вашего же блага не пытайтесь следовать примеру Гоффа, потому что шанс дереализации в этой практике зашкаливает. А чтобы ее выдержать, нужно стремиться в науку и, как ни странно, в любовь. Потому что экзистенциальные мысли – это большая слабость многих людей, независимо от возраста, что и сделал Гофф, а позже вы поймете, почему я так сказал. Кто-то использует психонавтику, чтобы сильно продлевать свою жизнь, кто-то, чтобы ломать реальность через рекреационные опыты, а кто-то написал концовку к Майнкрафт, и это бы объясняло, почему четвертая сцена так сильно ломается, когда мы видим эти титры. Ведь весь сценарий поэмы The End
про то, как человек обретает в своем сердце саму суть идеологии психонавта. И в целом может показаться, что я даже восхищаюсь психонавтикой. Поверьте, это наиболее малая часть того, что я могу про нее сказать, потому что говорить о ней можно, наверное, очень долго. И если я начну сводить концы, то ролик придет к концовке, где мы увидим в Гофе идеального статистического представителя психонавтики. И казалось бы, вот ответ на вопрос. Автор-сценарист Майнкрафт оставил самый яркий след смысла жизни через идеологию психонавта, где центром всего является любовь. Но возникает проблема. Помимо той, что я вам не говорю, в чем заключается, собственно, сама идеология психонавтики. Психонавтика – наука с настолько минимальными данными, что многие из вас скажут, а является ли это вообще наукой, и что вообще люди могут изучать внутри чего-то, что нельзя записать, ведь весь опыт и переживания внутри субъективны. Да не просто изучать, что уж там, а буквально перемещаться в иные измерения и разговаривать с сущностями, прямо как в концовке Майнкрафт. Причем порой настолько долго, что могут пройти десятилетия в иной реальности, прежде чем ты наконец вернешься обратно, и это все за 10 минут реального времени. Да, звучит как шиза. В этом приключении я вырыл себе такую яму, что кажется, если опускаться туда, то она покажется бездной. Но давайте удалим из переменных психонавтику. Какой смысл доносил Гоф обычному человеку, который не хочет становиться психонавтом? Вселенная говорит, ты не первый, кто прошел этот путь, и не последний. Твой подвиг – это цикл. Ты думал, что ты герой своей истории, а ты – один из многих, кто проходил один и тот же коридор. Это не мотивация, это почти буддизм. Цитата «Майнкрафт – это моя жизнь» еще никогда не была настолько яркой с появлением поэмы The End. И раз мы хотим крутую концовку, давайте вообще поговорим о том, а что такое вообще The End? Может быть, The End – это не место назначения? Это место, где тебе наконец говорят правду. Что игра закончилась, что ты знал, что это игра, что это нормально, что смысл был не в драконе, смысл был в том, что ты вообще пошел, потому что никто тебя не заставлял. В Майнкрафт нет обязательного квеста, нет стрелки, которая указывает на крепость, нет NPC, который говорит «иди убей дракона, иначе мир погибнет». Ты сам в какой-то момент после сотен часов строительства или выживания, или просто блуждания решил, что хочешь увидеть конец. Почему? Вот это и есть настоящий вопрос концовки Майнкрафт. Эта концовка не про то, что хотел сказать Ночь. Ночь, скорее всего, просто хотел закрыть ставни перед людьми, которые требуют финала. Это про то, почему человек в игре без конца ищет конец. Почему мы, получив мир без правил, первым делом придумываем себе правила. Я думаю, Гоф понимал это человеческое переживание, и именно поэтому его текст не отвечает на вопрос, зачем ты это сделал. Его текст говорит, ты знаешь зачем, ты всегда знал. И потом портал домой открывается. Не в новый мир, домой. Туда, откуда ты пришел, в твой первый мир. Туда, где стоит твой дом, твои постройки, твоя история в блоках. Концовка Майнкрафт – это возвращение. Не победа, возвращение. И это, возможно, самая честная концовка, которую можно придумать для игры про жизнь, потому что жизнь тоже не заканчивается триумфом. Она заканчивается тем, что ты возвращаешься домой. Или пытаешься. Этот ответ меня самого не устраивает, потому что это все еще тысячеликий герой. Давайте вернемся к концовке чуть позже. Нам нужна красивая идея. Окунемся вглубь Гофа. Он не набирает огромную аудиторию, и, как и следует трушному психонавту, он идет в науку и космологию. Прямо сейчас он пишет свою книгу под названием «Яйцо и скала» о Вселенной как эволюционирующем организме, который подчиняется естественному отбору. Его космологическая теория предсказала то, что впоследствии подтвердил телескоп Джеймса Уэбба. Человек, который написал финал Майнкрафт, сейчас буквально пишет теорию происхождения Вселенной под грибами. Не обязательно в процессе и не обязательно грибами, но кто знает, о чем я говорю, поймет меня. Он пишет, что Вселенная – это не мертвая машина, это яйцо. Она развивается, усложняется, порождает жизнь. Наш мир, по его видению, существует внутри черной дыры, которая является потомком других вселенных. Вселенные эволюционируют как живые существа через естественный отбор.
Это не значит, что черная дыра была раньше нашей Вселенной во времени. Это значит, что наша Вселенная – это внутренность черной дыры другой Вселенной. Как матрешка. Снаружи родительская Вселенная, внутри ее черной дыры находимся мы. Наш большой взрыв – это момент рождения нашей Вселенной внутри той дыры. Вселенная, которая производит много черных дыр, производит много дочерних вселенных. Вселенная, которая не производит, не размножаются. Выживают параметры, которые порождают сложность, жизнь, разум, потому что разум строит технологии, которые создают черные дыры. А вот что он реально предсказал простыми словами. Да. Стандартная известная вам модель космологии говорила: в начале Вселенной сначала появлялись звезды, потом из них собирались галактики, и уже только после в центре галактик формировались сверхмассивные черные дыры. Гов же предсказал прямо противоположное. Смотрите, сначала появляются сверхмассивные черные дыры путем прямого коллапса газового облака, и уже они создают условия для формирования галактики вокруг себя. Не дыра рождается из галактики, галактика рождается из дыры. Люди вообще мало удивляются таким вещам, ведь, казалось бы, ответ на вопрос, что было первым, должен быть невероятным открытием в понимании космологии, и вот я стучу об этом вам прямо в ролике о Майнкрафте. И прежде чем мы доберемся к финалу, все, что я хочу взамен, это ваши комментарии. И если вы не знаете, что написать, я рекомендую оставлять сердечки под комментариями других пользователей. Это будет очень в тему для следующей главы. И следующее приключение тоже не за горами. Все видео на канале ведут к одному большому приключению. Вы это скоро заметите. А вопросы нашей реальности тоже просто вопрос времени. Минутка саморекламы закончена. Вернемся к первому слову этого ролика и ответим на переживание, которое оставлял нам создатель конца Майнкрафт. Yeah, it's unbelievable how many Nobel Prize winners in their speech will say, reductionism isn't enough. We are drowning in data, but we don't have knowledge. We're drowning in information, but we don't have wisdom. Some equivalent to that line has been said again and again by Nobel Prize winners. They all know there's a crisis and they don't know how to get out of it. And the trouble is the escape won't happen from inside the field, I think, at this point. This is why I'm happily doing this from outside the field. I think I have to disrupt it from outside. There's no point me trying to get a paper into the Journal of Classical and Quantum Gravity that will be ignored for 30 years. That hasn't worked. You know, it has to be disrupted from the outside. It sure is. I think that's what they call a psychonaut. Почему Гоф выбирает путь психонавтики, чтобы объяснять Вселенную? Почему поэма о том, как Вселенная на самом деле тебя любит? Гоф говорит, что Вселенная тебя любит, потому что ты и есть она. Часть механизма, который она строила миллиарды лет. И когда ты любишь, ты делаешь именно то, для чего она тебя создала. Не поймите неправильно, но психонавтика вообще имеет дело для того, что Вселенная существует по причине любви, которая заключается в сборе опыта. Это очень сложная концепция, и я думаю, что она из тех вещей, которые нельзя объяснять. Можно только переживать. И Гоф пережил. И написал об этом концовку к Майнкрафт. Может быть, это и есть его настоящий ответ на вопрос, как объяснять необъяснимое? Не объяснять, а создавать переживания. He is literally me. И прямо сейчас мне интересно вот что. Помните вопрос? Что сделает человек, оставив послание миллионам игроков в игре, которого воплощает собой жизнь в кубической вселенной? Вот что сделал Ночь. Он сделал одну из самых правильных вещей, которую может сделать Создатель. Он дал путь писателю, который всю свою жизнь думал над концом. Человеку, что всю жизнь чувствовал человеческое переживание, где никто тебя не объясняет. И это тоже философия, это тоже посыл. И иногда лучший автор — это тот, кто знает, когда отойти в сторону. И я, как лучший автор, тоже отойду в сторону и дам вашей фантазии самой ответить на вопрос, почему этот The End так выглядит. Потому что вам не нужен мой ответ. Смысл сценария в Майнкрафт в том, что вы и есть смысл. А я начал с вопроса и не дал ответа. Я отступлю в сторону, и я оставлю вас наедине в следующую минуту, сделав то же самое, что и Гоф, то же самое, что и Ночь. Портал домой уже открыт?
О, вы наконец-то прибыли. Вы прожили отличную жизнь. Ваш опыт был бесценным. Добро пожаловать обратно в первоначальную вселенную. Приключение было очень долгим. Сколько вы раз уже были собирателями опыта? 20? Вам, наверное, очень скучают. Но вы делаете жизнь в нашей вселенной лучше. Ждем вас еще.